общая площадь 24 160 70. квадратных метров. А, а можно еще раз повторить под протокол, будь ласка, еще раз. 24 160 квадратных метров, включая угу. паркинг и включая детячий садок. Не, а жилой? Жилой а, получается 18 967. 19 000. А офисный? Специальное что получит все мистера? Вот, значит, на сегодня... Сметная стоимость строительства которая согласована с ну, Минреалом Будовской, 8538 гривен. За квадратный да, метр. Да. Получается, что стоимость данного строительства, включая паркинг, озеленение, да. составляет 276 миллионов 886 тысяч гривен. 4% отсюда, это 8 миллионов 251 тысяча 75 гривен. И больше и... не получаете... Это город. Это, это, город. это да. место 4%, теперь да, по его и, нас, и теперь, это... я теперь по поводу а. детского сада. И он может использовать же место. Это коммерческий детский сад. Нет. Юридическое лицо, которое, mm -hmm. ну, которое будет эксплуатировать данный детский сад, будет зарегистрировано в вместе Украины. Поэтому все налоги с доходом, налог на прибыли. Бачи, бюджет, Будь ласка, а Затем кто працю. будет працювати ще в цьому дитячий? Вот, сейчас я а, скажу. Значит так, по поводу сотрудников, начнем сотрудников. Бюджет на заработную плату сотрудника составляет 60 тысяч гривен. Налоги, которые будут идти, это 24 900. В год это 298 800 гривен. Значит, прибыль оператора составляет 200 тысяч гривен в месяц. А какая площадь царика? 1775 квадратных метров. На сколько мест? Значит, 100 мест. На, первом этаже у нас идет большой поворот и другой поворот. Значит, на первом этаже у нас две группы по 15 человек, на втором этаже у нас на... 70 человек. У нас четыре. Походу. человек. Через дорогу будет человек будет в этом садике. Через какую дорогу? Ну, через дорогу. Я там, ну, значит, через, через какую дорогу? Вот через дорогу. С Идем мы с Как мы вот эту дорогу пройдем? может поздний Детский садик. Детский садик находится в Не, я просто. Нет. А все, вот. Да. Площадки все площадки все. Не надо не переходить ни через какую Не, утром идешь. Ну, с родителями, ты что, идешь? Ну, это А как переходят приходите? А что можно сделать? Это это дело. НДП и место будувания. НДП и место будувания. Ребята, ребята, НДП и место будувания. Давайте посмотрим. Давайте будем в тишу все-таки притримывать. На схеме транспорта здесь предусматривалось цитофорное регулирование. Хорошо.

Лена, Лена, что? Лена, Лена, что? Ласка, Лена, Лена, Теплова, Лена, будь ласка. Лена, Лена, Теплова, будь ласка. Лена, Лена, теплова, будь ласка. Лена. Два именно тех, которые под из дуб, Два из трех, которые на участке под а застройку в аварийном а состоянии. А теперь вы я не слышу ответа. Тихо. Скажите, пожалуйста, экспертное заключение есть о том, что два эти дуба в аварийном состоянии находятся? Есть заключение ботанического сада о том, что они не несут какой ä, памятки архитектуры и то что они здесь Музыка потом посадят оно будет в десятки раз важнее э, для города вечащие что это будут легкие города что, что, город, что, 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 что это будет получать удовольствие от того что они там находятся они в яму ходит эти деревья сами видели. они проблемные

я не, не знаю, тут, может быть, даже чуть-чуть не в правильно правильном ракурсе нарисован, потому что одна сторона у них выходит на Днепр, там непонятно, а вот вторая, у них очень плохой обзор, на всю промзону, это такое очень некрасивое. И вот у них как раз, когда не было вашего дома, то был вот такой сектор обзора, который позволял видеть. Там сколько? Нет, 3 вы градуса, выжаряли, 5 градусов польскую, гору, ну, ну, 5 ну, градусов Ну, это надо считать 5, ну, 5, ну, хорошо масла, закрываем Абсолютно, абсолютно будет. Он никакой Абсолют. Кому? Перегор... А Кому он перегорел Кому он перегорал? Даже отсюда Смотрите Вот эта сторона Возможно, что у вас чуть-чуть не так нарисована Вот здесь ни одного не окна нет, нет. Так вот именно. О, да. э, проводили... Вот Вот им только видно боковой сектор. Ну вот им прямо они смотрят прямо на Трипольскую Грецию. Если буквально да, под 90 да, раз. Да, а если смотреть на хоть, хоть как-то увидеть Днепр, им надо развернуть ну, э, сектор, и вот этот дом закрывает Днепр. Да. Окон, да. У да. них был вот такой сектор обзора природы. Да. Это была фотосъемка, это сделалось. делалось. <показать> То есть у них им Днепра не будет, это точно видно вообще. -то. <сёк> это нет, целая это это целая нет, стояк стояк, всему дому, только фасад, который смотрит на что значит, что? только стояк вот этот вырекать, его можно было нет, нет. Нет. Не я не вам продемонстрирую фотографию, я снимал из центральной а части, где переход а между лестницами. Подходит, и Лет, месте, а на месте. На месте. Ну давайте выйдем туда. Лет, Лет. У меня есть фотография. с 15 а кстати, кстати, я запишу, не, как это, каждый день там, мы смотрим, как там. Почекайте, рабочей группой. Нет, там чисто. Я расскажу, рабочей группой. Я на Миколаева тут особисто по персоналям не разглядается. Что вы хотите со мной особисто поговорить, мы с вами это сделаем после комиссии. Давайте беля дуби, давайте беля дуби. Пошли беля дуби. Давайте мы расскажем вам рабочий орган. Давайте, гарная погода, пошли на под названием мусорная яма. Нет, там уже не, не, совсем мусорная яма. Олег, ты, там, я, ты, ты сегодня там был? Я, там пытаюсь, я проезжал. Сейчас мили. поедем лена. сегодня туда. Что, не а? кидали Сейчас сегодня лена, поедем лена, туда. Лена, там, там люди Олег, там вот, там, там зайти нельзя. Лена, зайти не нельзя. Лена, там там нельзя. Там нет, смотря где. Там... Ребята, сейчас туда поедем.